Вот мы и добрались до столицы Узбекистана, город Ташкент. Наступил 39-й день нашего путешествия и пройдено уже почти 6000 километров. Но наше путешествие только начинается. А пока вы смотрите на кадры из центра города, я расскажу то, что осталось за кадром. Потому что я не могу такое не прокомментировать. Перед границей мы поймали машину, и если я не ошибаюсь, то водителя зовут Андрей. Мы вместе проходили с ним границу. Точнее, с ним и с его семьей. А после границы нам предложили обменять деньги, которых у нас, к сожалению, не было. Но когда водитель вернулся, он дал нам некоторую сумму, за что мы были ему очень благодарны. Он сказал, что, ребята, это вам на чай. Если честно, было очень неприлично пересчитывать перед человеком, поэтому мы пересчитали деньги только по приезде в столицу. Я был уверен, что нам дали где-то 2,5-3 евро, но меня смущало количество нулей. И все-таки оказалось, что нам дали узбекских сом в эквиваленте на сумму около 25 евро. Этих денег нам с лихвой хватило на то, чтобы провести время в столице, отправиться в другой город, про который вы увидите чуть дальше в этом выпуске, плюс еще часть денег обменять на юани, но об этом я уже расскажу чуть-чуть позже. Из интересных фактов это то, что мы первый раз в Самарканде, и в Самарканде первый раз идет снег в этом сезоне. Это уже, кстати, не первый город, где такое происходит. А тем временем мы продолжаем прогулку по центру Ташкента в поисках интересных мест и достопримечательностей. Наше внимание на карте привлекло круглое здание, которое оказалось музеем истории тимуридов. Но, к сожалению, когда мы подошли поближе, оно оказалось закрытым. Так что продолжаем пешую прогулку по городу в направлении самого центра. Мы наткнулись на так называемый блошиный рынок. Это место, где торговцы продают разные предметы и сувениры. Огромное количество классных аутентичных сувениров, традиционных мотивов и орнаментов, сказал бы я, но нам это и не по карману, и в целом мы не преследуем такую цель набрать кучу сувениров, потому что у нас и так огромные рюкзаки. Немного подзамерзнув и нагуляв аппетит, мы собираемся в сторону дома, в котором мы остановились. Нас пригласил к себе Фарух. Это местный житель, который живет со своей молодой женой и с родителями в одном доме. Пока мы идем обратно, если честно, меня посещает такая мысль, что насколько красив все-таки Ташкент летом, если даже зимой он прекрасен. Подождите, а не этот ли город жалуется на жару до 40 градусов летом? Так что, может быть, нам даже очень повезло, что мы можем спокойно гулять по центру и вообще по всем окрестностям города. Весь центр довольно аутентичный, кроме вот этого места. Точнее, не то, что кроме одного места, но в целом мы набрели вот на такое интересное место, это советское наследство. Когда мы уже практически добрались до дома, мы на карте увидели рынок. Не отправиться на рынок мы точно не смогли. Тем более, что сюда нам еще придется вернуться, так что давайте изучим цены. Дешевые овощи, картошка, репа, тыква, лук. Еще огромное количество разных фруктов. А это натуральный самаркандский горный чай. Это горный. Куча специй для плова. И главный ингредиент для плова – это рис. Если честно, я думал, что рис будет немного дешевле. И пока мы изучали цены на рынке, я вдалеке услышал какой-то шум. Я подошел поближе и увидел, как из аквариума вылавливают рыбу. Не знаю, как вы, но я прям прочувствовал эту боль рыбы, которая упала с этой высоты. После многочасовой прогулки мы уже окончательно проголодались и отправляемся домой. Ну вот мы и дома. Как мне сказал Фарух, это традиционный узбекский дом. И первая дверь – это комната, в которой мы остановились. Ее еще часто используют для гостей, которые хотят остаться на ночь, потому что многие приезжают сразу на несколько дней. Это наше спальное место. И смежная комната – это уже гостиная, в которой расположен огромный стол, а за столом сидят на курпачах и подушках. Стол довольно большой, за ним поместится с легкостью
Наверное, человек 20, может даже больше. Да. Также мне разрешили заснять вторую дверь. Она находится рядом с гостиной. Это родительская часть, в которой живет родители Фаруха и сам Фарух со своей женой. И потому что сейчас у них очень маленький ребенок, и они живут все вместе. Не обращайте внимания на бардак, потому что они сейчас переезжают и делают ремонт одновременно. Дом довольно вытянутый и разделенный на отдельные комнаты, каждая из которых имеет выход во двор. Третья дверь – это вход на кухню, где нам жена Фаруха предложила очень вкусный завтрак. А кухня, как по мне, довольно маленькая, учитывая, сколько на ней все-таки готовят. Итак, мы подошли к четвертой двери по счету. Будь здоров. За ней находится ванная комната, стиральная машинка, где можно помыться, постираться и потом бежать в свою комнату. И самая последняя дверь, самая дальняя дверь, это кабинет для... Я думаю, вы сами понимаете для чего. Небольшая панорама дома и вид на чердак. Плотно позавтракав, мы сразу же отправились на трассу, потому что не хотели терять ни минуты солнечного дня. Пока мы искали попутку на трассе, к нам подошло, наверное, таксистов 15-20 с периодичностью буквально 10, 20, 30 секунд. В Узбекистане довольно частое явление, что люди пользуются услугами такси. Причем одновременно в одной машине могут ехать несколько пассажиров в одном направлении. Это что-то вроде легковой маршрутки. Вначале каждому подходящему к нам таксисту мы объясняли, что мы тут делаем, с какой целью мы тут находимся. Но после первого десятка мы просто стали вежливо говорить «спасибо, ничего не надо». И к нам подошел мужчина, наверное, лет 30, и спросил «Ребята, куда вы едете?». Мы сразу же отказались, думая, что это таксист. Но он был достаточно навязчив, поэтому мы объяснили ему, что мы путешествуем без денег и собираемся в сторону Самарканда. И на удивление для нас, он согласился нас отвезти до Самарканда. По пути мы периодически подбирали разных попутчиков за деньги. Но он подобрал нас, потому что ему было любопытно узнать про нас, а нам было интересно пообщаться с местным населением. Дорога между Ташкентом и Самаркандом, она не очень быстрая и очень-очень бугристая на всем протяжении. Советую взять поезд. А вот по прибытии в Самарканд наш водитель очень навязчиво требовал показать ему наши паспорта. Причем хотел посмотреть именно наши данные. На его просьбу я показал ему просто корочку паспорта, но... И в итоге мы просто мирно разошлись. Надеюсь, все остались довольны поездкой. Сейчас мы идем по одной из центральных улиц Самарканда. Как я понимаю, то это тоже традиционный узбекский дом, но уже двухэтажный. Каждая комната имеет отдельный вход во внутренний дворик. И мне кажется, что в таких домах уже живут, ну или жили, довольно зажиточные семьи. Возвращаемся на центральную улицу и идем уже к самой главной достопримечательности города. Вот этот вот комплекс из огромных строений, напоминающих мечеть с минаретами, называют Регистаном. Площадь Регистан состоит из 3 строений, каждая из которых являлась медресе или учебное заведение. Извините, конечно, но я гид так себе. Да и у меня нет цели быть гидом, я просто путешественник. Но вкратце я расскажу вам про Регистан и Узбекистан в целом. Регистан, в переводе с арабского, это место, покрытое песком. Самым большим разочарованием было то, что вход платный, стоит $4. А весь комплекс Регистан включает в себя множество зданий, выполненных в очень интересном стиле. Здания построены из кирпича, а кирпич облицован мозаикой. А для чего строились такие здания? Самые крупные здания – это мечеть для молитв, общежитие для учащихся и учителей. На территории комплекса даже есть мавзолеи и обсерватория. И вот вам интересный факт. Самарканд – это родина подробной карты звездного неба. А вот голубой купол олицетворяет статус торгового центра средневекового Самарканда. Комплекс Регистан – это довольно древнее сооружение, и, к сожалению, несколько раз он частично был уничтожен или развален. Поэтому с определенной периодичностью и тогда, и сейчас проходят реставрационные работы. В свою очередь, город Самарканд является одним из древнейших городов мира. Возраст насчитывает более 2000 лет.
Также Самарканд лежит на одном из участков шелкового пути. Поделюсь еще некоторыми интересными фактами про сам Узбекистан. У меня Узбекистан ассоциируется с кухней, в особенности с пловом. Так вот, рецепт плова в каждом регионе отличается. Причем отличаться он может даже в каждом городе, деревне или даже семье. Помимо всех широко известных продуктов, в плов могут класть такие ингредиенты, как, например, нут, изюм, курагу, чернослив и огромное количество разных специй. Причем каждый отстаивает свой плов и считает его самым лучшим пловом. А давайте еще поговорим немного на другую тему. Можем обсудить среднюю зарплату в стране. Так вот, средняя зарплата это примерно $200, а наша семья из Ташкента зарабатывает чуть больше. На самом деле сын и отец, они зарабатывают в районе $700 каждый, и они считают себя обеспеченными, когда я их спросил. А еще одна интересная особенность – это горячие лепешки из тандыра, которые женщины развозят на повозках, и нам дали горячую лепешку как будто только из печи, хотя на улице была минусовая температура. И еще один момент. Это не совсем интересный факт, это интересно, наверное, только для меня. В Самарканде мы встретили огромное количество пожилых людей, которые с интересом расспрашивали про нас, хвастаясь знанием русского языка и очень лестно отзывались об СССР. Если бы вы только видели их счастливые широкие улыбки. Из самых больших бонусов то, что сейчас нет туристов, так что приезжать зимой это очень здорово. Можно спокойно пофоткаться везде, поснимать видео, никто не будет мешать. Но из основных минусов это, конечно, прохладно. Вот за этим домом находится центральная улица пешеходная. И если пройти через маленький проходик, мы выходим во дворы. То нас пригласили как раз таки вот здесь вот справа находится вход в дом. Есть такие очень интересные районы. Я думаю, что это с древности, наверное, так уже строится. Как было, так и есть. Сейчас посмотрим, как это выглядит. Вот вход. Такой небольшой коридорчик. И вот заходим внутрь двора. Такой вот двор. Внутри садик. И также получается отдельный вход в отдельную комнату. Одна комната, вторая, третья. Здесь туалеты, ванная. Сейчас покажу, как одна из комнат выглядит. Вот, получается отдельный вход. Здесь уже коврики, надо снимать обувь. Я заходить внутрь не буду. Здесь еще один коврик. И вот такая вот комната. Из нее есть проход еще в другую комнату, в следующую. Хозяйка построила этот дом самостоятельно. И продолжаются еще работы, чтобы все улучшить, сделать все так, как должно быть, как запланировано. Очень уютно, очень красиво выглядит. Мы уже вышли в сторону трассы, но по пути мы встретили вот такую вот юрту. Заходим внутрь и смотрим, что внутри торгуют сувенирами. Если честно, то мне довольно интересно посмотреть на саму юрту изнутри и побыть в ней хоть немножко. Но сама сувенирная продукция, она, конечно, красивая, интересная, но... Что я с ней буду делать? Я могу лишь показать ее вам. Обратите внимание, что на деревянный скелет накидывают шкуру, которая защищает от холода и от ветра. А все вертикальные опоры, они встречаются в центре. А настоящая юрта, она сделана из натуральной кожи, и в любой момент ее можно разобрать, буквально за час, за два, собрать и переехать в любое другое место. Кстати, о переездах. Все, мы отправляемся на север, в сторону Ташкента и Казахстана. Так что до встречи в новой серии.